Самат Хаштовикович, у вас есть вопросы? Да, пожалуйста. Все, да? Нет, нет. Валерий Ахмедович, можно один вопрос? Пожалуйста. Вы сказали, мировая практика, да? А в каком стране не представляет отчет, финансовый отчет? Есть страна? Отчет не представляет, Да. почему, да? Я говорю, если не представляют отчет, Вы в микрофон я говорите. ввожу, если У не вас здесь не представляют беседа. отчет, пожалуйста. У вас здесь Значит, не беседа с представителем Джоркинеш. Вы здесь стоите в суде. Отвечайте на вопрос, стоя у трибуны, хорошо? Не надо по отчетности поворачиваться я назад. так понял, да? А? По отчетности они говорят. Нет, вы отвечаете на его вопрос, но отвечайте в микрофон, пожалуйста. Ведется стенограмма. Мгм. Хорошо? Вы отвернулись и отвечаете ему на его вопрос. Здесь отчетность, если они не представляют отчет, я уже говорил об этом, но надо задействовать нормы, которые установлены Гражданским кодексом, законом о юридической регистрации лиц, налоговым кодексом. Я не буду говорить о этом. Пожалуйста, надо будет их привлечь и в установленном порядке прекратить их деятельность. Я иногда и говорю, форм много. Вообще это какие-то по правозащите. Давайте таким образом договориться. Вам было предоставлено слово, чтобы вы высказались, высказали все, что считаете нужным. Да? Все. Сейчас вы должны отвечать на вопросы. Все. И, пожалуйста, отвечайте только в рамках тех вопросов, которые вам задают. Если у вас есть еще что-то сказать, у вас будет такая возможность, когда вам будет предоставлена правозаключительная речь. Да, иногда выхожу за пределы. Есть еще вопрос, Самат? Нет, Валерий Ахмедович, к вам конкретный вопрос, да? У вас есть пример, какие страны не представляют финансовый отчет? Пример. Есть пример. Какой страны? Я вас еще раз прошу, пожалуйста, отвечайте в микрофон. У нас таких примеров нету. Он задал конкретный вопрос и хочет получить конкретный ответ. Пожалуйста, в микрофон отвечайте. Таких примеров у нас нету, которые не представляют отчет. Я еще раз повторяюсь, не представляют отчет. Пожалуйста, ликвидируйте. Не нужны такие правозащитные организации для государства. Вы, пожалуйста, по сути отвечайте. Вы сейчас какое-то эмоциональное выражение, которое по тональности видно, что вы совершенно другой имеете в виду. Вы поняли вопрос, да, представитель Джоркинеш? Почему он говорит, в каких странах вообще не принято, да, чтобы неправительственные организации не давали финансовые отчеты? Не могу об этом сказать. То есть вам неизвестно, да, или да, что? Мне единственное, что известно, все некоммерческие организации, общественные, которые являются налогоплательщиками, они должны представлять отчет в налоговые органы. Это налогоплательщик. Иных отчетов они не должны представлять. Это обременение. Я вот так считаю. Есть еще вопросы, Самат Хаштовикович? Можно один вопрос? Давайте. По вашему ходатайству. Вы просто в микрофон громче говорите, здесь довольно хорошая слышимость. По вашему ходатайству мы всем слышно, что вы сказали, вы не против для отчетности, да? Или вы против только по принятию закона, вот этого закона, да? Я не против отчетности, да? Вы не против отчетности. Валерьян Ахметович, я вас прошу, отвечайте в микрофон, здесь ведется стенограмма. Если вы отворачиваетесь, вас не будет слышно потом. Уважаемый суд, я вот ожидал этот вопрос, понимаете? Понятие отчетности и понятие информирования – это не синонимы, это два разных понятия. Я еще раз поговорю, может быть, я не могу донести нормально. Отчетность, она устанавливается определенными нормативными актами. По налоговым отчетность. Вот еще раз, чтобы немножко... Есть закон
Я специально взял о противодействии финансированию террористической деятельности. Здесь сказано, составляют финансовые отчеты правозащитные органы о своих доходах, расходах, хранят, информируют, хранят не менее 5 лет. Они отчитываются, финразведки отчитываются. Отчетность – это одно понятие. Отчетность. А информирование – это другое понятие. Просто эти два термина не надо путать друг с другом. Я не против отчетности. Больше вопросов нет. Нет вопросов. Коллеги, есть вопросы у вас? Нет? Все, да. Присаживайтесь, пожалуйста.